Говорят, э, в стране нет какой-то идеи, которая объединяла бы народ, объединяла бы нашу нацию. Вы знаете, это неправда. Национальная наша идея, вот она, в зале. Вот это и то есть то, что нас всех объединяет. Наше величество, его величество, футбол. Четыре года наша лига занимает свое, свою нишу. В общем, фундаменте, в общем, пирамиде футбола. За это время многое удалось, что-то еще хочется сделать. И безусловно, ничего бы у нас не получилось, если бы не настоящая поддержка нашей городской федерации футбола. Игорь Васильевич, что вот здесь в зале. спасибо вам, Игорь Васильевич, это поддержка в составе федерации, приставки Александра Ивановича. Спасибо вам, судейскому корпусу Александра человек, который только что передо мной выступал, э, Виталий Николаевич э, Поляков. Спасибо вам всем, друзья. И э, хочу сказать, что вместе мы с вами действительно одна большая, настоящая и семья. Спасибо вам всем. И хочу поблагодарить нашу генералов в лице нашего председателя вот вот таким кажется. Успехов вам всем!